их. Алина, не потеряйся. Алина, ты куда? Да, следи за ней. Ну, мама, она очень быстрая. И за ней я не успеваю. И она скакивает все время. Да ты сказала бы. Ой, давай. Ой, сколько раз можно? Давайте уже. Вот. Давай. Вы остались. Да. Дорогой, тебе карту дать, положить? Ну, дорогая, пожалуйста. Вот. Спасибо. Ладно, давайте положим наш чемодан. И пойдем на самолет. Так, со мной все в порядке. Со мной тоже. С нами. Девочки, с вами тоже все в порядке. С багажем, по крайней мере, у вас все в порядке. Спасибо, дорогая, иди. Ой, идем. Да, скоро мы на море. На море будем. На ваш чемодан. Ваша сумочка. Спасибо. Ну давайте, девочки, уже заходим. Ходите в лифт. Идем на... Подожди, на сколько лет? На каком этаже идете? Где самолет летит? Подождите, вы не подсказываете, где самолет летит? На каком этой станции? То есть на каком этаже? На третьем. Спасибо. Вот. Где самолет? Подожди, надо еще доехать до самолета. Пока давайте проходим проверку. А чемоданы куда? Ой, давай тоже на проверку. Мы уже проверяли, пап, 100 раз. Еще раз проверим. Я тоже хочу. Алиса, стой ровно. И нормально, пожалуйста. Ну ладно. Это наш самолет, пап? Доченька, я не знаю. Наверное, наш. Наш-то. Я так думаю, что это наш самолет. Ой, взлетает самолет. Ну ладно. Посчитаем во сколько. Мне сколько детей? 6. Я их уже забываю. 1, 2, 3. Подожди, Алина. Чтобы мы тебя видели. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Привет. О, привет. Можно на самолет? Ну, на борту пойти. Да, конечно. Проходите. Привет. Привет. Ваш бизнес-класс? Дайте мне билетик, я посмотрю. У вас не авиакласс, у вас просто простой этот. Спасибо. Алиса, а кто тебе разрешает такие тяжеленные вещи носить? Как? Я сама себе разрешила. Алиса, нельзя так столько вещей таскать. Еще и тяжелые. Дай мне.
я понесу. Давайте. Ой. Идем. Ну где же наше место? Не знаю, мам. Вот. Наверное, тут. Это тоже наше место, наверное. Молодой человек, это наше место. Можете стать? Да, конечно. Простите. Вот тут я сяду. Вот, садитесь, девочки, давайте. Вот. Обожаю лететь на самолете. Я тоже люблю. Куда деть малышку? Я тут посижу. Ну ладно, малышов тоже есть место. Что? У них тоже есть место? Ну да, у тебя есть. А почему то у них? Да нет, просто испугалась. Чего ты испугалась? Ой, чемодан забываем. Да, точно. Не тут положим, вот тут положим. Ну, сядем тут. Девочки, давайте. Сидите. Дорогая, я проверю, как они будут сидеть. Ой, малыш. Вот тут положим их. Или вот тут. Пусть посидят. Девочки, вы там. Нет, не так. Это нехорошо рассчитано. Девочки, Таса. Ну что, пап? Ты сиди с Алиной на последнем. Это не с Алиной, а с Нитой. Так что давайте, девочки, пристегивайтесь. Давай, ты тут сиди. Где у нас вот. Тебя закрепили. Вот. Дорогие пассажиры, пожалуйста, застегивайтесь, ремни безопасности. Сейчас полетим. Ура, мы взлетаем! Да, самолет очень крутой. Ну да. Вот это очень круто. Но что-то мне нехорошо. Ой. Дорогая, позови, пожалуйста, стюардессу. Да. Привет. Пожалуйста, мне плохо. Сделайте что-нибудь. Вам плохо? Да, сейчас мы дадим вам баллончик. Вот. Ничего страшного. Теперь вам лучше. Ой, мы уже прилетели. Спасибо. Ой. Не за что. Берите ваши чемоданы. Хорошего вам отдыха. Спасибо. Дорогая, давай положи этот. Угу. Возьму этот чемодан. Я это возьму. Давайте, девочки. Берите на ручки. Ой, малыш Арнольд. Не Арнольд, а... Ну ладно, берите Таса и Нита, Максима и этого. Ну. Да, пап, мы идем. Девочки, следуйте за нами. То есть за маму.
Мы... Ой, очки мои. Нет, это я оденю. Это вообще я оденю. Вот. Ой, как хорошо, что мы поехали на отдых. Ну да, дорогая, все так вкусно. Ой, и тут море можно. И кафе открылся. Не зря мы тут. Ну да. Тут все так красиво. Ну да, мам. Тут все вкусно и красиво. А мам, можно мороженое? Да, вот, кокосовое хочешь? Да, мам, а вот оно. Ой, как вкусно. Ой. Все. Это был... Вот такая у нас серия получилась. Если вам понравилось это видео, то обязательно поставьте лайк и подписывайтесь.